Лашей. Вот он, Мишка, сидит. А это девочка, ему шьет. Давай, перелистывай. Давай, давай. Давай, листай. Ну, стороночку. На плите сварилась каша. Где большая ложка наша? Я тебе перед едой лапы вымою водой. Вот, Мишка, лапки моет. Листай дальше. Ну, молодец, молодец. Повяжу тебе салфетку, ешь котлетку, ешь конфетку, молоко свое допей и пойдем гулять скорей. Вон, Мишка сидит, кушает, ням-ням-ням, да. Потом он гулять собирается. Давай, давай. Вот, вот так, мага ручку. Вот, молодец. Это куры, вот куры. Ку-ку-ку. Это утки. Черный шарик возле утки. Мы его не позовем, убежим гулять вдвоем. Вот собачка, шарик. Оф-оф-оф, да. Давай, давай. Ой, молодец. Молодец. Пьет козленок из корыта. Вот козленок. На тебя глядит сердито. Ты не бойся, это гусь. Я сама его боюсь. А это гусик. Га-га-га. А это кто? Птички, воробушки, пчирик. Все, ну тебе седло. Книжечки с козином дела. Знаете, Мишка какой, да? А червячка. Последний раз за сегодня. Давай, давай, открывай, открывай книжку. Давай. Вот так, молодец. Червячок весь день купался, а потом он потерялся. Рыбки, рыбки, помогите, меня к дому проводите. Не успеть тебе за нами, ведь спешим мы к нашей маме. Так, дальше, давай. Ой, вот, да. Вдруг акула, ой, беда, уплывайте кто куда, говорит, я провожу и дорогу покажу. Только умный червячок быстро спрятался в песок. Ой, ты же должен переворачивать, ну-ка давай. Ой, молодец. Тут проснулся осьминог, но и он помочь не смог. Испугался, как всегда, стала черная вода. Червячок заплакал мой, как теперь попасть домой? Как ему попасть, а? Так, давай, листай. Давай, помогу. Да потасти вот так. Вот красивый кит плывет, червячок его зовет. Но огромный синий кит по своим делам спешит. Червячок грустит опять, он устал и хочет спать. Червячок наш долго плыл, даже выбился из сил. Все, вдруг за каменной горой. Видел домик свой.